Друзья, всем привет! Хочу записать очередное видео, коротенькое. Не обошло стороной и меня очередная проблема Lada Vesta. Это скрип в районе задней подвески, а точнее в районе правой задней стойки амортизатора. Вот так называемый отбойник или подушка. Вот сейчас. Вот, скрип. Причем скрип, когда едем по ровной дороге, либо преодолеваем там лежачего полицейского, этого скрипа нет. Этот скрип появляется при езде по грунтовой дороге, и если она очень неровная, то есть есть выбоины большие, по ним приходится вот так вот крениться в разные стороны. И при вот такой вот езде отчетливо слышен скрип сзади справа. То есть мне супруга даже сказала, когда типа у нас машина перестанет скрипеть, как старая телега. Вот. Канал называется «Колхозим вместе». Посмотрел я очередные видюшки в интернете, как побеждают эту проблему. Ну и решил, конечно, попробовать. Первый способ — это солидол, либо литол, какая-то вот такая смазка. То есть я ей помазал данную подушку, отбойник вот этот, как он называется, я даже не знаю. В надежде, что все уйдет, потому что, как заявляют другие вестоводы, что проблема уходит. Но в моем случае не помогло. То есть на первых же кочках, на первых вот этих выбоинах на грунтовой дороге этот скрип, он остался. Причем мне даже показалось, что он стал даже немного больше. Вот. Поэтому я пришел к следующему способу. Это силиконовая смазка. Самая обыкновенная, самая дешевая смазка. Вот я купил ее за 100, по-моему, 30 что ли рублей. Вот такая вот смазка. Это ни в коем случае не реклама, ничего. Просто вот, обычная силиконовая смазка. И также сдернул данный отбойник со стойки вниз. Вот этот носик направил вверх и обильно пробрызгал тот стакан, всю полость, где находится эта подушка, где происходит трение, всю подушку, весь этот отбойник пробрызгал, прям не жалея, обильно, хорошо, прям так. Ну, вот сейчас прямо сейчас я еду по очень неровной, так сказать, дороге, по очень неровной дороге. И пока что никаких скрипов я не слышу. Ну, может быть, еще рано о чем-то говорить. Ну, вот сейчас я прокачусь еще по другой дороге и посмотрим результат. Друзья, в общем, после небольшой поездки и первого впечатления, что все-таки скрип пропал, потому что его, правда, не было первых пару кочек, но потом скрип все-таки вернулся, и вследствие чего готов сделать заключение, что либо это все херня, либо просто скрип идет не оттуда. Есть еще несколько вариантов, которые буду я прорабатывать, смотреть, и о которых в итоге расскажу. Побежден ли скрип задней подвески справа или нет. Все, всем пока. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, дизлайки, делитесь своим опытом. Всем пока.